Друзья, у нас сегодня прошел такой сильный дождь с такими порывами ветра. На улице дождь, поэтому пью быстренько кофе и иду заниматься своими домашними делами. Копилось много шитья, поэтому необходимо было все это зашить, перешить, залатать. А из остатков сделала вот такую резинку на волосы. Запустили кота первый раз. Да, Мишка? Дуже ему сподобалось. Съездила на стройку. У нас сегодня была замена кухонного окна. Мы все-таки решили переделать окно, сделать его в пол. Пока еще такой этап строительства, что замена окна ничему не навредит. А в следующем видео я покажу укладку теплых полов и заливка стяжки.